Наши мальчики жили коротко и трагично, не по-божески, не по-людски, а наивно, птично, как большие дети, сломанные игрушки. Им казалось, что бомбы, праздничные хлопушки. Им казалось, что пули, дырочка, и воскреснешь. И они воскресали и шли по воде небесной, и на стогнах города пели и танцевали, удивляясь, когда живые не узнавали. Над серыми колодцами окраин, над птичьим ором и кошачьим раем, и раскаленной сталью гаражей, над городом чумазом и нелепым, святой Франциск прилаживает к небу благую весть для галок и стрижей. И луч горит в его ладонях старых, а мы, как дети, ждущие удара, мы втягиваем головы, снуем. Мы злые камни, мы немые звери, мы речи человеческой не верим, мы слов твоих наивных не поймем. Но ты попробуй выдумать по новой и огорошить невозможным словом. Здесь тишина, как лезвие меча. Зови всех нас по рыбе и по птичьей. Нас мучат немота и безязычья, как птицу невозможность закричать. Всем нам, таким приличным и умытым, долби, как дятел, босоногий ридер, что мы темны, убоги и смешны, что мы сидим в своей норе отхожей, а март идет, смеющийся прохожий, как знаменосец будущей весны. Иди, тугую землю согревая, даря тропу размокшую до рая, и пяткую босой толкая твердь, и твари проповедуя и тверди, и небу, что оно сильнее смерти, и детям, что они обманут смерть. Иоанн, читатель, тебе говорили с детства, мол, негоже мужу застенчивым быть и кротким. Ты вытаскивал рыбу, казалось, у рыбы сердце, и дрожит и грохочет о черное чрево лодки. Ты боялся гор, ведь однажды тебе приснилось, люди влезли на гору, а с неба стащили солнце и связали, и бросили в пропасть. Оно светилось, как огромная рыба, чье сердце о лодку бьется, а потом погасло совсем. Ты проснулся в страхе и подумал, что это, наверное, случится вскоре. И когда на краю села завелись собаки, ты пошел и увидел, как солнце идет из моря. А потом увидел не солнце, а просто странник. Вроде даже сосед, а плащ голубой и грубый. Ты ушел за ним, и странное слово «Равви» обжигало душу и с непривычки губы. Ты боялся гор, но на эту забрался первым. И стоял под крестом, незамечен, никем не понят, и казался себе ни мечом, ни щитом, а вервой или рукописью, прорастающей из ладони. Ты старался писать монотонно, чеканно, строго, отрабатывал отступления и диалоги, но когда ты тщетно пытался представить Бога, видел только солнце на влажной ночной дороге. Невская сталь, петербургская медь, пепел решетки, молчание, смерть, лестница в снежной серебряной пыли, нищенка, дура, трещотка, ответь, ты ли поэзия, ты ли? Ты ли алела, манила, звала, и занавешивала зеркала, и закрывала глаза ладошкой, жаловала ледяной волной, пурпуром, ладаном, сединой, пулей да ягодою морожкой. Падая, падая в темноту, мне, как царевичу на лету, сказочной оголодавшей птице, скармливать суточный свой улов, преданность, ненависть и любовь, все, что шевелится и боится, бездна, вместившая столько лжи,
Каменный мой стукан, скажи, грубый божок, ненасытный ящер, душу на буквице променяв, что мне останется от меня, сколько откликнется настоящим, падая, падая в тишину, дай мне запомнить тебя одну, росчерком светлым, рекой, рябою, ты что не вспомнишь и не спасешь, ты оправдание мое за все, страшное, ясное, Бог с тобою.